закончили санузлы. Заказчик Федор, в двух словах о выполненных работах. Добрый день. Обратился к прорабу Николаю за помощью в поклейке плитки в санузлах. Он, в свою очередь, дал контакты Геннадия, мастера. С Геннадием мы встретились, посмотрели его работу в другом соседнем доме. А вот и сам Геннадий. И дали по рукам. Работу выполнили быстро, качественно, подсказывали, рекомендовали. Все сделано на 5 баллов. Вопросов нет, поэтому можно рекомендовать. Спасибо большое, Федор. Спасибо.